давайте прощаемся. Я вернусь, когда уже будет 5 часов утра, либо 4. Сейчас я честно, рассвета свет кончился, потом повернулся. Короче, мама уже проснулась. Вот, опять дорога с фонариком, сейчас будет темно. Ой, это еще капец, сколько еще надо пережить. А, кстати, это вторая часть первой серии. Кто не знает. Все, давайте идем. Уже полпятого. 4. Посмотрите. У нас уже рассвет. Что почти темно. Ну ничего. Просто тут пусто, меня не слышно. Короче, встретимся уже 6 часов утра или даже 5. Смотрите, какой мост. Вы видели? Вот.
Обычно пошлют сказать, что я на море. На Викоде я говорю, я уже еду на море. Мы же никогда вроде такого поста не проезжали. Да? Что проезжали. А? Да. Короче, мы запутались. Кстати, туда надо ехать. Потому что, мне кажется, запутались. Мы сейчас в каком-то, не знаю, городе, который мы начали. Потому что, мне кажется, запутались. Потому что раньше, когда мы ехали до себе, дорога тут была одна. Типа, одна назад, а одна вперед. Я думала, что даже не говоришь. Вот. А я хотела на двойной, типа, чтобы было удобно тебе. Сейчас еще не знаю, джупа. Я вот хочу туда поехать. Потому что сколько часов утра. Капец просто. Ну, 2 минуты. Мы должны были приехать, как я сказала всем. А я не могу что-то сделать. Я здесь. Вообще, там, где был парковка, там сейчас 10 часов утра. Капец. Подушечка. Это водохранилище. Вот мы возле него едем. А там как-то срезано. Короче, это был цветокор. Я только один раз сделала пипи. Вот. Мы приедем. Ну, капец. Будем разбираться. Ну, позовем. Где-то вот. Это может быть еще получится сегодня. Ну, это, короче, как получится. Почему я не знаю, если что не или нет, то что типа я снимаю, такое вот всё. Насыпал подушку, конечно. Я вот что-то губа здесь болит, я не знаю, что я маме забыла сказать, что мне да, типа Маси помазала. ДПС. Я, короче, не буду сейчас тут сидеть. Ну, типа, сидеть, потому что там ДПС. Сразу открываю.
эту красоту. Если вы очень красиво. Мне кажется, джунгли. Мне просто кажется. Мне кажется, мне так кажется. 5:09. 5 часов утра. А солнце ни хрена нет. Ой. Короче, от дороги было ночью мне сложно снимать, потому что я спать хотелось, я сейчас кушать хочу. Вот. Но мы нигде не можем сейчас остановиться, я просто поесть. Я буду терпеть до джунглей. Когда мы приедем. Капец. Короче, вчера купалась. О, река Чекуна. Вот джунгла, опять прямо. И опять Краснодар и Молькино. Джунгла прямо. Адыгея. Приехали куда Адыгея. Я паника. Дайте паспорт посмотреть. Паспорт открывает. Хатыгузава, Адыгея. Просто не судите строго, что у меня типа такие машины плохие песни. Это вообще-то кабельные, и они мне нравятся. Захалайте! У меня день рождения в феврале. Притом я забыла, кажется, с собой капли взять. Класс. Опять заложено. Мои кроссовки, которые на большой подошве, они мне все пятки испортили. Потому что мне теперь мозоли, там теперь болячки. Хотя мне это нравится. Вау. Заранее 81 километр должен ехать. А нет, еще даже не припев, я чуть переборщила. Значит, все, нам прямо ехать. 81 километр. А так было до Краснодара 79 километров, а до Джунгли 190. Это просто офигеть. До Москвы и то, блин, 2 дня ехать. А мне зеленые. Это полный капец. Нам еще не скоро ехать и не доехать. До Пешетина. Короче, я к вам вернусь. Когда будем уже подъезжать. Ну, где-то в 6 часов утра. Сейчас у нас 15-12. Ну, короче, еще не скоро. Ребят, еще забыла сказать. Сейчас я расскажу, короче.